Здравствуйте. Хочу снять отзыв. Просто вот на себе испытала. Буквально на днях, можно сказать, позавчера, я страшно болела. У меня страшный кашель был. Внутри мне вот так прям ужасный кашель был. Наверное, сильно-сильно простыла или чем-то заразилась, не знаю. Но, короче говоря, было очень... себя плохо чувствовала. Начала себя лечить народными средствами, всякими травами и так далее. Но потом обратилась к девчонкам своим, которые находятся в компании Global Trend, и они мне предложили пить бальзамы каждый час. И вот я вот эти вот бальзамы, вот они, вот эти бальзамы пила вместе, стакан воды, деревянной ложечкой, по чуть-чуть каждого наливала, горячеватую воду, не кипяченую, и выпивала каждый час, вчера с утра. После чего брала вот эту зубную пасту, горошинку брала, тоже чуть-чуть в воде, в теплой воде. То же самое. Мешала вот так вот и выпивала. К обеду, ближе к обеду, у меня уже кашель потихоньку стал убывать, а к вечеру вообще исчезла. Так вот, друзья мои, наши бальзамы я на себе испытала, лечат за один день от сильного кашля, внутреннего кашля, прямо такого сильного. Это есть свидетели, моя дочь и муж, которые они были прям в шоке от моего кашля. Даже муж не мог рядом спать из-за того, что я сильно-сильно кашляла. Я и не давала никому спать. Настолько сильный кашель был. И все, и прошло. Поэтому пейте бальзам. У кого вот такой кашель, а сейчас осень, и вообще всякие инфекции. И вот эта зубная паста. Есть дневная и вот такая вот ночная. Но я больше люблю вот эту зубную пасту. Обожаю эту зубную пасту. И все. Перфекто люкс, Виталити люкс и смарт наш. И все. И я в ажуре.